Рассказ Николая Храпова «Лесная Золушка». Возвращаясь с рыбалки, я нашел на опушке маленького бельчонка. Наверное, он выпал из дупла, подумал я, и посмотрел вверх. Однако дуплистого дерева или белки мамы среди веток не было. «Да ты сиротка!» — воскликнул я. Я принес бельчонка домой и налил молока в блюдце. Желтый комочек нахохлился, сидел не двигаясь. Пришлось взять его пальцами за шиворот и ткнуть носом в молоко. Приемыш пискнул и начал лакать. Пока он ел, я нашел в чулане старую соломенную шляпу и положил в нее сено. Получилось уютное гнездышко. Я вложил в шляпу округлившегося после сытного обеда бельчонка. На следующее утро я завтракал не один, а вдвоем с Белочкой. Малышка начала путешествовать по столу и ткнулась мордочкой в варенье. Я посмотрел на нее и расхохотался. Мордочка была измазана. «Настоящая Золушка!» — воскликнул я, вытирая ее мордочку салфеткой. Так это прозвище и осталось за ней. Золушка любила играть. Она прыгала ко мне на плечо, и я пытался поймать ее. Она ловко уворачивалась и бегала по мне, как по дереву. Поймать ее было невозможно. Гостей Золушка не жаловала. Стоило чужому человеку переступить порог дома, и Белочка тотчас оказывалась у меня на плече и сидела там до тех пор, пока гость не уходил. Исключением был соседский мальчик Дима. Он был частым гостем в нашем доме, и Белочка постепенно привыкла к нему. Дима, играя, носился за ней по комнате, а Золушка удирала, прыгая с дивана на стол, с подоконника на шкаф. Мой юный сосед очень старался, но ни разу не смог поймать ее. Наступил август. Золушка все чаще сидела у приоткрытого окна и разглядывала мир, в который ни разу еще не выходила. Было видно, что она хочет выйти из дома и попрыгать по деревьям, но не решается. Но всему свое время. Однажды после завтрака я листал газету. Золушка сидела на подоконнике. Я дочитал статью, поднял глаза, но подоконник был пуст. Поняв, что белка спрыгнула в сад, я испугался. Моя воспитанница была домашней и не подозревала о тех опасностях, которые подстерегают ее вне дома. Я выскочил в сад. «Золушка! Золушка!» Я обыскал весь сад, но белочку не нашел. Не зная, что делать дальше, вернулся к дому, и вдруг что-то мягкое упало на мое плечо. Конечно, это была Золушка. В том, что она убежала, была моя вина. Мамы белки выводят своих подросших детишек из дупла, и мне следовало выводить свою воспитанницу из дома. С того дня я начал гулять в саду вместе с Золушкой. Она с такой скоростью носилась по деревьям, что у меня голова кругом шла. Набегавшись, Белочка возвращалась ко мне и просила с ней поиграть. Надо сказать, игра доставляла удовольствие нам обоим. Золушка была так забавна. Когда я был занят, то просил Диму заменить меня. Дима был рад поиграть с Белочкой. Однажды они забежали на огород. «Дядя Коля!» — позвал Дима. «Идите сюда!» Я вышел и увидел прелюбопытную картину. Золушка сидела на кочане капусты, к которому прижался зайчишка. «Почему же он не убегает?» — подумал я, а потом увидел, что задняя лапа у него поранена. Я отнес зайчишку в дом, смазал ранку зеленкой и перевязал. «Лапка заживет?» — спросил Дима. «Заживет, а вот возиться с ним придется тебе. Ты его нашел, значит, он твой подопечный». Дима обрадовался. Он давно пытался завести себе друга, но ему это не удавалось. Лягушка от него сбежала, ежик оказался трудновоспитуем, кот Григорий смотрел на Диму свысока и дружить не намеревался. Зайчишка быстро привык к людям. Чтобы он не скучал, Дима принес из кладовки свой детский барабан. Где-то он читал, что зайцы в лесу любят барабанить по сухим пням. И действительно, зайка начал барабанить, да так азартно, что в доме все улыбались. Только коту не нравились музыкальные упражнения нового постояльца. Едва заслышав барабанную дробь, Григорий направлялся к дверям и, недовольно мяукая, просил выпустить его во двор. В конце лета мои соседи собрались в город, ведь 1 сентября Диме предстояло идти в школу. В день отъезда он, одетый во все чистое и наглаженное, пришел ко мне попрощаться. И тут моя белочка-недотрога, сидевшая, как всегда, на моем плече, перепрыгнула на Диму. От неожиданности он попятился и сел прямо в лужу, а испуганная Золушка тотчас метнулась ко мне. Бедный Дима был так потрясен случившимся, что даже не пытался встать. «Как мне попадет?» – прошептал он. Мы вместе пошли к его маме. Пока я рассказывал, как все произошло, Золушка тихо, с виноватым видом сидела на моем плече. Дима стоял рядом, шмыгая носом. Еле сдерживая улыбку, мама погладила сына по вихрастой голове. «Придется тебе ехать в город в старых штанах. Иди переодевайся и не забудь взять своего зайца».
Вечером мои соседи уехали. Через месяц и мы с Белкой переехали в город. Золушка быстро освоилась в городской квартире. Только на подоконнике не сидела и во двор из окна не выглядывала. То ли вид с высоты 9-го этажа ей не нравился, то ли городской пейзаж. Как и на даче, я каждый день выносил Белочку на улицу, чтобы порезвилась на морозце, по деревьям попрыгала. Однако она особого интереса к этим прогулкам не проявляла. Посидев немного на плече, просто ныряла в карман моего пуховика и сидела там, пока я не возвращался домой. В квартире она выскакивала из кармана и начинала носиться по комнатам. На кухне ее всегда ждали сушеные ягоды, грибы и ее любимые кедровые орешки. Она грациозная, как настоящая принцесса, брала орешек и вращала лапками, обгрызая скорлупу. Так мы прожили долгую зиму. В апреле, к великой радости Золушки, я покинул 9-й этаж, чтобы на полгода забыть о городе. В первый же день на даче моя Белочка улизнула в сад и прыгала там по деревьям до сумерек. Вскоре на выходные приехали и мои соседи. Димка сразу явился ко мне. За ним гуськом бежали заяц и кот. Косой подрос и стал крупнее кота. По словам Димы, заяц и кот за зиму сдружились, водой не разольешь. «А где сейчас Золушка?» — спросил Дима. «В саду. Она у меня такой гуленой стала, позавтракает и скорее на волю». «А вдруг она снова убежит?» Я пожал плечами. Ну не запирать же ее. Дима как в воду глядел. К ужину Золушка не пришла. Я оставил окно открытым на всю ночь. Спал плохо, часто просыпался и смотрел в угол, где сиротливо лежала соломенная шляпа. Белочка так и не вернулась. Я еле дождался до рассвета и пошел в лес. Весь день прошел в поисках белки. И когда я уже думал, что все мои усилия были напрасны, вдруг увидел свою Золушку. Рыжехвостая красавица легко взбиралась по стволу, а навстречу к ней спускалась еще одна белка. Теперь мне стало понятно, почему Белочка променяла теплый дом на жизнь под открытым небом. Она решила завести семью. «Что ж, — сказал я, — прощай. Желаю счастья тебе и твоему принцу». Белки скрылись среди ветвей, а я стоял у сосны и думал, как трудно расставаться с теми, кто стал тебе дорог. Осенью я пошел в лес по грибы. Их было много, только успевай нагибаться. Сорвав очередной подосиновик, я вдруг увидел на ветке прямо перед собой белку. «Золушка, неужели это ты?» Белка перелетела на другое дерево и оглянулась, приглашая следовать за ней. Я поспешил за белкой и вскоре оказался перед дуплистым деревом. Белка поднялась к дуплу, и оттуда навстречу высунулись рыжие мордочки 5 бельчат. Тогда я высыпал свои грибы под дерево. «Возьми, Золушка, впереди зима, тебе и твоим деткам эти грибы не помешают».